что у нас акции против. А у нас, чтобы делать акции за, я ну, выражу, выражу мнение. Честный плюс, что 100, 100 автомобилей можно ну, Мы всего 20 акцию граждан. за честную и прокуратуру, которая будет работать над реформированием не и бороться быть с Честной рукой. прокуратуры, когда генеральный прокурор избран в парламенте, поломанным через колено, с нарушением процедуры. Правильно. И я говорил неоднократно о том, что когда назначался Шокин. Когда выяснилось, я не помню, там, 289 голосов, ну, порядок цифр примерно такой, было видно, что работают карточки, кнопка «ДАВы», что Шокин сам должен был подойти к Гройсману и сказать, «Давайте переголосуем, потому что если я отвечаю за соблюдение законности в стране, я должен быть первым человеком, к выбору которого не придерешься». А с точки зрения... Вся страна сейчас в шоке не потому, что они знают или не знают Корбана. А Геннадий Олегович... Достаточно грамотно раздавал деньги из фонда, помогал а, разным а, подразделениям на Востоке. Считает, что он там себя, не знаю, как штрафбать через вот эту ситуацию Днепропетровский вывел а, вне закона. Если есть законные основания как его удерживать. Как вы имеете в виду? точно. Ну, он, потому что он, искупить Он очистил себя? Иску... Ну, возможно, да. Я думаю, что вся страна ошалела, потому что когда Петр Алексеевич неоднократно заявлял, что надо посадить трех своих друзей... Я уверен, что он не читал книжку Ли Ю из Третьего Мира в первой, а просто цитировал то, что ему сказали. Страна в страшном сне не представляла, что из трех его друзей первым будет Масичук, а вторым будет Корман. Как-то казалось, что это будут какие-то другие люди. И когда мы говорим про правосудие, а, и вы говорите, я там сейчас про Клюева, да, был еще Ефремов. Был Ландык, причем даже не старший, сейчас говорю там про. Ефремов продолжается следствие, и он сидит под браслетом. Вы же знаете по мельнику, вы знаете, что такое браслет. Да. У нас браслет это по-прежнему украшение, а не возможность удержать <с человека. <с